К нему стучит молодой человек, возможно, его ребенок. Это может быть как девочка, так и мальчик. Также к нему стучит человек постарше, то есть человек, который уже заработал себе на коня. Вот. К нему стучит какая-то единоразовая денежная выплата. Также к нему стучит праздник. Возможно, он хочет попраздновать в каком-то коллективе. Но там будут не только женщины, но еще и мужчина. Возможно, его друг. Также стучит к нему какая-то печаль, страх. А гремит к нему, ух ты, туз пентаклей, удача. Самая счастливая карта.